Собираешься в зал, но кашель мешает спортивным занятиям? Хочешь встретиться с подругами, но кашель лишает удовольствия общения? Запланировано важное дело, но кашель срывает рабочие планы? Амбросан – европейский препарат в таблетках. Снижает вязкость и ускоряет выведение мокроты. Способствует уменьшению кашля. Амбросан. Не выпадай из жизни. Дыши и не кашляй. Европейское качество по доступной цене.